зеленое диво, цветущее чудо, румяные зори над Волжской равниной, легко тишину промывают за пруду певучие трели души соловьиной. О, юная прелесть беспечного мая, сиреневых чувств ликования и смута, я молодость вновь у весны занимаю на счастье себе и на радость кому-то. Все эти долги возвратятся старицей, когда за весною закатится лето. Стихи прилетят к вам весенней птицей, умоют росой, что я взял у рассвета. И вечером хмурым, когда к вам в окошко, то дождик заплачет, то ветер застонет, со строк моих вдруг заиграет гармошка, и вишня цветущие ветки наклонит. А листья, что бились в сырой подоконник, легко превратятся в букеты признания, и будет шиповник, как нежный любовник, томиться в саду в ожидании свидания. Баюкаю Волгу я пением баяна, задумы красивые, кланяюсь маю, и прямо ко мне, золотясь из тумана, дорожка заката, прямая-прямая.